Если вы делаете пол из керамогранита, то у вас автоматически снимается вопрос, из чего делать подоконники и откосы. Одним из лучших решений является керамогранит, тот же, который у вас на полу. Они будут сочетаться, не нужно будет тратиться отдельно. Они легко сделаются из остатков материала. И очень важные моменты. Примыкание строго в запилах под 45 градусов, а в углах соединения с окнами, внизу, вверху. Делайте обязательно либо эпоксидную затирку, либо герметик. Подписывайтесь, чтобы знать больше о качественном ремонте в Москве.